Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии. Земной вам поклон. Тема сегодняшнего гадания звучит так. Песок раскроет для вас все тайны и секреты из вашего будущего. Пожалуйста, если тема интересна, присоединяйтесь к моему гаданию. Посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни, планах, мечтах, надеждах. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Какие тайны и секреты из моего будущего мне раскроет песок? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую нужную, самую важную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим на ваше будущее, на тайны и секреты вашего будущего. В чем они заключаются, чего касаются, что вам нужно услышать, узнать, понять, получить. Так, ну что, мои дорогие, начнем по порядку. Какие же тайные секреты? Ну, я начну с того, что с вами рядом находится человек, который вовсе вам и не друг, и не товарищ, и не брат, и не сват, и не родственник. Да? Человек, который скрывает свою истинную суть, который под личиной. И этот человек себя проявит в будущем очень негативно. Если вы в паре, в браке, в отношениях, будьте готовы к тому, что ваши отношения могут, как карточный домик, рассыпаться. Человек на вас имеет зуб. Человек будет портить ваши отношения, ваши любовные отношения, ваши семейные отношения. Человек, как яблоко раздора, войдет в вашу семью и вот прям наведет хаос. Этот человек, он прикидывается жертвой обстоятельств, таким несчастным бедолашкой, которому нужно помогать, все время там говорит: вот мне так в жизни не повезло, ох, мне так тяжело, ох, 5-10. Знаете, человек, который прикидывается. При этом человек... Но у вас есть относительно этого человека подозрение. Ваша интуиция, она очень мощная, она об этом все время вам говорит. Человек пытается вас обманывать, причем иногда этот обман просто на поверхности, да, настолько абсурдно человек себя ведет. Но вы очень добры, вы очень милосердны, и поэтому вы позволяете этому человеку быть с вами рядом. Да, вот, прям не тыкаете его носом, да, в его промахи. А человек это расценивает как слабость. Да, он думает: обмануть, когда 2 пальца, да, обделать. Поэтому, мои дорогие, человек, который с вами рядом, это женщина. А эту женщину вы должны от себя немножечко отвадить, да? Отстраняйтесь от нее по возможности дальше и дальше и дальше, да? Пока не будет такого момента, что вы просто от нее спрячетесь и убежите. Эта женщина, она, еще раз говорю, да, она как будто бы какая-то несчастная жертва обстоятельств, и то ей не то, и это не так, и там ее обидели, и там ее покусали, потерзали, да, вот она прям такая, знаете, самая несчастная, плакальщица, жалобщица такая вот. От нее нужно бежать, потому что если вы в паре, в браке, не успеете глазом махнуть, как эта женщина окажется в вашей постели. Вот прям до такого может дойти. Вы себя из будущего предупреждаете, что ее нужно пендалем, да, гнать из своей жизни. Вот такой момент происходит. Так, следующее. Упущенные возможности. У вас, мои дорогие, сейчас, вот именно в момент, когда вы смотрите это гадание, либо вот буквально там неделей раньше, неделей позже, будет возможность чему-то научиться, какое-то обучение пройти, какие-то навыки дополнительные получить, как-то себя прокачать. И я вижу, что вы не пойдете, да, вы будете думать, идти, не идти, делать, не делать, стоит, не стоит, обязательно стоит. Вам очень нужны дополнительные какие-то навыки, знания, корочки, может быть, сертификаты. Все это очень важно и нужно. Почему? Потому что буквально через несколько месяцев вы столкнетесь с ситуацией, когда какая-то просто, не знаю, работа вашей мечты, да, в офисе вашей мечты, либо в месте вашей мечты будет вот именно вакансия, на которую вы захотите претендовать, но вам не хватит, даже не знаний, да, а скорее
ваше CV, да, не настолько будет обширное, насколько будет требоваться. И вы, обладая, например, незаурядными знаниями, просто вот, ну, не будете конкурировать именно по CV. То есть вот такой момент произойдет, да, то есть вы будете читать требования, вы будете понимать, что, ну, вам-то и написать особо нечего, потому что вы в свое время не дополучили нужных знаний и нужных навыков. Поэтому, мои дорогие, не чурайтесь именно того, что касается обучения. Я вижу, что к вам обучение просто у вас уже на пороге стоит, и вам в дверь колотит, да, типа «впусти меня, впусти». То есть здесь какой-то момент именно обучения идет. Очень важно, очень нужно для вас будет. У кого-то может быть проблема с деньгами, да, человек скажет, что ну я не могу сейчас потратиться. А у большинства почему-то вот идет именно, ну, нежелание обучаться, нежелание получать новые знания, нежелание тратить на это время. Мои дорогие, вот прям вы себя умоляете из будущего, чтобы вы не пожалели времени и именно прошли это, ну, не знаю, испытание, не испытание, это вот именно курсы, может быть, какие-то навыки получили. Это обязательно для вас нужно, для вашего будущего. Так, момент в семье и в отношениях. Почему-то вот идет, что отношения сложные, отношения тяжелые, отношения травматичные, я бы даже так сказала, да. Даже у кого-то может быть внешне выглядит как все тихо, благородно, спокойно, на самом деле внутри холодная война. То есть здесь однозначно два человека, которые не чувствуют себя счастливыми, которые не чувствуют себя в паре, в браке довольными, да, вот как будто не хватает по эмоциям, не хватает по ощущениям, и вы прям, ну, с надрывом с каким-то идете, да. Непонятно, что делать с этими отношениями, оставаться, уходить, прерывать, точка, пауза. Вот что это у нас происходит. На самом деле здесь, опять же таки, тоже есть вмешательство третьих лиц, причем достаточно хроническое, я бы сказала. Тут вмешиваются и будут в планах, да, пытаться вмешиваться. То есть здесь много вмешательств. Вы знаете людей, которые влияют, причем влияние может быть как и со стороны вашего спутника, так и с вашей стороны. А может быть даже ситуация, когда с двух сторон, да, две разных силы противоборствуют друг другу. Здесь как будто бы ваша пара, ваши отношения, как будто бы разменная монета, да. Есть более, скажем, такие важные игроки, которые вами играют, да, вот такой момент происходит. Что я хочу вам сказать? Вы, конечно же, не просто так встретились, и отношения ваши, ну, прям выглядят как кармические. Конечно же, это сложный вопрос, и нужно смотреть индивидуально, но вот то, что вижу в песке, выглядит как кармические отношения, которые, ну, они не бывают простыми, они не для радости идут, они всегда идут для того, чтобы мы прошли, искупили свою карму и, наконец-таки, освоили какие-то важные для нас уроки, развязали свои кармические узлы. Эти отношения, они будут длиться еще, но качество этих отношений можно менять. Если вы выйдете на разговоры и пойдете на уступки, в прямом смысле слова, и вы, и ваш партнер, то качество ваших отношений очень сильно переиграется. И даже ваши ощущения в семье, в браке, они будут иными. Они будут более, скажем, ну да, вы поймете, что, может быть, любовь — это не то чувство, которое вы вызываете в друг друге, но тем не менее вы хотя бы можете выйти на сосуществование в каком-то позитивном режиме, когда вы сможете и дружить, и общаться, и у вас цель какая-то общая может появиться. Понимаете? Тут именно момент того, что два человека должны воспользоваться ситуацией, да, которая у вас есть вот в этом браке, в этой паре, пройти свою карму, обнулиться и, конечно же, сохраниться вот именно как друзья, товарищи, как два человека, которые друг другу помогают. Потому что, как ни крути, вы родственные души, и ну, не просто так вы встретились, не просто так вы сошлись. Жалеть ни о чем не стоит. Пытаться спасти что-то, но тут нечего спасать, понимаете? Здесь любовь, конечно же, была. Но любовь, она больше была такая, знаете, как
но вы любили человека за то, что он любил вас, и то же самое было у него. Но когда вы столкнулись с реалиями жизни, со сложностями, вот все как-то вы на себя взяли, сами взяли, да, а человек, он просто сказал: ой, ну если можешь, то тащи, да, а теперь вы обижаетесь, что человек там не помогает, ничего не делает, либо, ну, как-то умыл руки, да, от семейных отношений, от семейных проблем. Но опять же таки, да, винить конкретно этого человека я бы не стала, потому что здесь тоже есть какой-то ваш косячок, но он чувствуется, он читается. Так что, мои дорогие, эти отношения, они какими бы сложными они ни были, они нужны, важны, и благодаря этим отношениям вы проходите очень важные моменты в своей жизни, вы проходите свои кармические узлы, вы их развязываете и идете в новую счастливую жизнь. Понимаете, это нужно, это важно. То есть идите от противного. Те места, которые в ваших отношениях узкие, где вы ругаетесь, где вы спорите, попытайтесь их обнулить, либо вообще переформатировать, да, и посмотрите, как все пойдет. Так, по поводу вашей дороги жизни. Но у вас дорога очищается, у вас два каких-то дела, две проблемы на вас очень сильно так вот действуют, на вас висят прям таким мертвым грузом. И вам кажется, что все, жизнь на этом закончена, я не смогу преодолеть эти проблемы, я не смогу с ними справиться, и ничего хорошего не будет, ничего меня хорошего не ждет. На самом деле все самое лучшее только у вас впереди, у вас очищается дорога, очищается ваш путь, и вы понимаете, вы пережили просто, я не знаю, там Содом и Гоморру, вы прошли 7 кругов ада, вы познали тут и взлеты, и падения, и все уже было в вашей жизни. Теперь вы уже умудренные опытом идете в новое счастливое будущее. Но на этом пути вы сами себе выстраиваете преграды. Вы не желаете иногда побороться за себя. Почему-то у вас обреченный взгляд. Обязательно вам нужно попытаться побороться. И вот эти проблемы, это только лишь, ну, скажем, мишура, да. На самом деле ваши проблемы, они внутри, глубоко внутри вас, когда вы изначально себя настраиваете на то, что ничего не получится, я ничего не могу, типа это все не для меня. Вот с этим нужно побороться. Я вижу, что вы справитесь и с одной, и с другой проблемой. Мало того, есть человек, который вам поможет решить какие-то ваши срочные важные дела. Человек этот может быть вам знакомым, либо незнакомым. То есть, понимаете, вот прям идет ваш уже человек, который решает ваши вопросы. Может и материальные вопросы порешать, может и какие-то житейские вопросы порешать, и социальные вопросы. То есть есть покровитель, который порешает ваши вопросы. Мало того, если вы сейчас очень сильно переживаете из-за того, что нету деток, да, вот у кого-то, я не знаю, прям очень важная эта проблема, нету ребеночка, то, мои дорогие, вот ребеночек идет, ребеночек придет в свое время. Этот ребеночек особенный, он должен родиться в определенный день, в определенном году, в определенном месяце, понимаете, и вы на это повлиять не можете. Вам по судьбе именно такой особенный ребенок. Поэтому не вините там высшие силы, не вините врачей и себя, свой организм. Знайте, что ребенок у вас особенный, и этот ребенок придет в мир только тогда, когда, ну, как говорится, все звезды сойдутся, да, то есть когда придет его время, а его время обязательно придет. Так, еще вы себе говорите о том, что нельзя спешить и нельзя бежать по жизни, сломя голову. Вы сами себе говорите, что ты слишком резко принимаешь решения, не подумавшие, не обдумавшие, и потом, ну, получаются ошибки, получаются узкие места, потом сама себя ругаешь, потом начинаешь путь заново, да, теряешь интерес, перекидываешься, да, с одного дела на другое. Вы себе говорите, что нужно успокоиться и идти не спеша, но обязательно вперед. Ни в коем случае не топтаться на месте и не смотреть по сторонам, потому что по сторонам ничего нет. Те люди, с которых вы берете пример, кто для вас сейчас авторитет, на самом деле они на вас смотрят, они равняются на вас, и вы это поймете. Вы поймете, что вы уникальны и что все взоры вообще на вас. Вам, конечно же, на будущее, тут я не буду говорить, что у вас прям все открыто, легкие пути. Нет, вам придется менять себя менять, трансформировать. Гибкость вам нужна обязательно, потому что без гибкости никуда. И легкость. Легкость, вы вот как эта бабочка, которая у вас в центре, вы должны парить по этой жизни, поверить в свою красоту, свою привлекательность, свою уникальность. Понимаете, вы сами себя как будто бы забиваете, вот краски своей жизни убираете, себя чем-то даже наказывать можете, как-то вот вы себя задвинули, да, в самый дальний уголочек кладовки, и все, типа наказано.
Не наказывайте себя, любите себя. Жизнь, она одна, жизнь, она коротка. И нужно, чтобы каждый день в вашей жизни был праздником, удовольствием и большой радостью. Вот к чему вы призываете. Вы говорите себе: твои проблемы сегодня — это ерунда, ты совсем справишься, ты все сможешь. Только лишь люби себя, только лишь позволь себе счастье. Все придет, все наладится, все будет замечательно. Я вижу, что у вас сейчас в жизни просто какой-то безумный шторм, какой-то 9-й вал происходит. У вас эта ситуация, вы сами раскачали свою лодочку. На самом деле вы в спокойных водах плаваете, да, но сами настолько сильно раскачали свою лодку, что вам кажется, что все, это катастрофа. Успокойтесь, успокойтесь, выдохните. Полюбите себя, примите себя, и у вас жизнь начнет выравниваться и устаканиваться. То есть вы себе говорите: главная проблема твоей жизни — это неумение принимать обдуманные решения, вот какая-то сумасшедшая спешка, деструктив и, прям, знаете, как сами себе пророчите негатив. Вот эти моменты. Нужно их обязательно убирать, и все будет замечательно. Так, мои дорогие, на этом гадание мое закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.